В эфире телеканала БТБ выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Президент Украины Петр Порошенко подписал закон об очищении власти, принятый Верховной Радой 16 сентября. Закон определяет правовые и организационные основы проверки государственных служащих и приравненных к ним лиц, а также должностных лиц органов местного самоуправления для того, чтобы восстановить доверие к власти и создать условия для построения новой системы органов власти, соответственно, с европейскими стандартами. Петр Порошенко может встретиться с Владимиром Путиным в Милане. Об этом сообщил заместитель администрации президента Украины Валерий Чалы. Предполагаемая дата встречи 16-17 октября. Валерий Чалы отметил, что позиция Украины может быть сбалансирована на переговорах с Россией только при поддержке иностранных партнеров. В администрации президента считают, что Киеву необходимо отказаться от внеблокового статуса и двигаться по европейскому вектору, а также укреплять отношения с НАТО. В свою очередь заместитель Генсека Альянса Александр Верж. Боу заявил, что НАТО готова помогать нашей стране в укреплении обороноспособности. Неблоковый статус всегда был основой безопасности для Украины. Но, как видим, он не защитил Украину от агрессии. Сейчас ситуация показывает, что это был неправильный выбор. На мой взгляд, классический нейтральный статус является неприемлемым для Украины. И для этого есть ряд причин. Мы готовы помогать в проведении комплексного осмотра системы безопасности и обороны Украины. Именно в этом вы можете полагаться на экспертизу специалистов НАТО. На протяжении следующих дней и месяцев мы будем помогать восстанавливать сильную украинскую армию. Мы предоставим возможность вооруженным силам Украины и странам НАТО работать совместно. И мы поддержим Украину на пути демократических реформ. Зона АТО расширяться не будет. В СБУ опровергли информацию, распространенную некоторыми СМИ, о том, что операция может охватить определенные районы Харьковской области, заявил спикер инфоцентра СНБУ Андрей Лысенко. По его данным, на Донбассе зафиксирована ротация террористических подразделений. Кадровых российских военных отводят с передовой к линии границы с Федерацией. На их место прибывают террористы самопровозглашенных ДНР и ЛНР, которые прошли подготовку в полевых лагерях ГРУ в районе Ростова-на-Дону. Вчера через пункт пропуска Успенка на территории России выехало несколько колонн техники количеством около 10 единиц каждая. Кроме того, есть данные о переброске техники в Украину. Наша разведка зафиксировала Наша разведка зафиксировала переброску военной техники с украинской маркировкой, которая была захвачена в оккупированном Крыму. Мы подчеркиваем, что это было откровенным воровством украинской собственности, и мы говорим о вероятности провокации в виде обстрелов населенных пунктов Донбасса из якобы украинского оружия. В зоне АТО боевики продолжают нарушать режим перемирия. За минувшие сутки зафиксировано более 30 обстрелов и попыток штурма позиций украинских военных. Дважды из градов террористы атаковали расположение украинских военных около населенного пункта Тоненькая, сообщил спикер СНБУ Андрей Лысенко. В результате обстрелов за сутки один украинский военный погиб, четверо получили ранения. Боевики нанесли огневые удары по блокпостам сил АТО в районе Орлова-Ивановки, Чернухина, Попасной, Счастье, Нижне-Теплого, Никишина и других населенных пунктов Донбасса. По сообщению информационного сопротивления, за последние двое суток на нашу территорию из России вошло не менее 40 автобусов с живой силой и боеприпасами. Больше половины минометных мин, артиллерийских и реактивных снарядов перебрасывают в район Донецкого аэропорта. Ночью силовики отразили очередную атаку на Донецкий аэропорт, сообщают в пресс-центре АТО. Ситуация в районе Донецкого аэропорта остается напряженной. Вчера утром боевики обстреляли старый терминал Донецкого аэропорта и стрелкового оружия. После обеда пытались штурмовать позиции украинских военнослужащих, которые обеспечивают охрану и оборону этого стратегического объекта. Атака была отбита. Потом три раза из минометов обстреляли позиции украинских военнослужащих, которые находятся на территории Донецкого аэропорта. По состоянию на сейчас территория Донецкого аэропорта находится под контролем сил антитеррористической операции. С 5 часов вечера до полуночи продолжался обстрел Кубышевского и Киевского района в сообщают в Горсовете. Вследствие попадания снарядов полностью уничтожены несколько многоквартирных и частных домов. Вчера в Донецке в результате обстрелов погибли пять мирных жителей, 24 получили осколочное ранение. В городе сохраняется напряженная обстановка. Слышны залпы и взрывы. Украинские позиции на Саур-могиле обстреливали курсанты Коломенского высшего артиллерийского училища России. Таким образом, они сдавали государственный экзамен. Об этом в своем фейсбуке написал советник министра обороны Александр Данилюк. Он утверждает, что есть доказательства этого факта. Добавил, что Россия окончательно превращается в Северную Корею. Напомню, курган Саур-могила стал одним из самых горячих мест ведения боевых действий в зоне АТО. Министерство обороны планирует заказать 60 тысяч идентификационных жетонов на общую сумму 1 миллион 782 тысячи гривен. Изготовить и разослать на места такие идентификаторы планируется до 20 декабря текущего года. Личный жетон военнослужащего предусмотрен Женевскими конвенциями. Это обязательный к отношению знак, который позволяет быстро идентифицировать убитых или раненых на поле боя военнослужащих. Добровольческий батальон АЗОВ переходит под командование Национальной гвардии Украины, сообщил министр внутренних дел Украины Арсен Аваков. Он отметил, что такое решение было принято в рамках доктрины развития военных сил. Сейчас происходит доукомплектование подразделений, обучение и другие необходимые процессы, подчеркнул Арсен Аваков. Кроме того, министр передал подразделению военный бронеавтомобиль «Кугуар». Департамент по борьбе с экономическими преступлениями ликвидировал один из самых больших конвертационных центров. В ходе обыска помещений киевского отделения банка «Аксиома» были изъяты 2 миллиона 600 тысяч гривен и 105 тысяч долларов. Обыск был санкционирован Печерским судом столицы. Кроме того, в рамках криминального производства уже задержаны клиенты и руководители двух предприятий, совершавших незаконный обмен валюты. В Польше эффективно работает Центральное антикоррупционное бюро, которое успешно проводит расследование случаев коррупции. Об этом рассказал в эксклюзивном интервью телеканал БТБ польский политолог Адам Адушкевич. И поделился с нами своим экспертным мнением о том, на что Украине следует обратить внимание при реализации антикоррупционного пакета реформ. Проблема коррупции в основном связана с проблемой ментальности. Тут нужно выделить проблему конфликта интересов, потому что процесс принятия решений непосредственно связан с конфликтом интересов. То, что существует антикоррупционный закон, это важно. Но не менее важно и то, что этот закон будет реализован. Главное ⁇ это уровень грамотности, изменения в ментальности и уровень этики. Главное не закон. Главное это грамотные управленцы, которые будут руководствоваться словом закона, а не пытаться обойти его. Также важны прозрачность персональных взглядов и то, что работает общественное мнение. Именно прозрачность и общественное мнение играют важную роль в борьбе с коррупцией. Европарламент и Совет ЕС договорятся о продлении автономных торговых преференций для Украины в октябре. Об этом заявил еврокомиссар по вопросам торговли Карл де по итогам встречи с министром иностранных дел Украины Павлом Климкиным в Брюсселе. Комиссар напомнил, что Еврокомиссия предложила продолжить в одностороннем порядке автономные торговые преференции, которые действовали до 1 ноября текущего года. Также стороны обсудили временное применение соглашения об ассоциации. Российские авиаперевозчики просят снять санкции на перелеты над Украиной. Авиакомпания Трансайра предложила обратиться в Минскую группу по урегулированию конфликта на востоке Украины, чтобы отменить запрет на транзит в украинском воздушном пространстве для крупных российских перевозчиков. Представитель Росавиации также рассказал, что его ведомство обращалось к властям Украины с предложением переговоров по актуальным вопросам, однако ответа также не получило. В середине августа крупнейшие российские перевозчики должны отдельно согласовывать Каждый пролет над Украиной по ряду направлений. В начале августа правительство России ввело запрет на транзит рейсов украинских авиакомпаний через свое воздушное пространство в Азербайджан, Турцию, Армению и Грузию. На НСК Олимпийские обещают сделать отдельный сектор с услугой сурдоперевода для людей с проблемами со слухом уже до конца октября. Проект будет осуществлен в рамках программы «Каждый имеет право услышать. Евро 2012 на стадионе был оборудован сектор для людей с проблемами со зрением, где специально обученный комментатор во всех подробностях рассказывает о ходе игры комментаторы, которые прошли курсы что тут на НСК Олимпийском параде. Специально обученные комментаторы, которые прошли курсы на НСК Олимпийский перед Евро 2012, более детально и скрупулезно относятся к комментированию матча. Рассказывают об эмоциях болельщиков и тренеров, о цвете формы, детально рассказывают, где находится мяч, куда идут передачи, кто забил гол и кто больше радуется, кто плачет. Абсолютно все для того, чтобы человек с проблемами со зрением увидел футбол, как бы он того хотел. Кто плачет, Абсолютно все для того, чтобы людина слабозора або слепа, она побачила футбол в, основном, в том виде, в котором она хочет его видеть. Это вся информация к этому часу. Оставайтесь с нами. До встречи.